Всем привет, меня зовут Алексей Морозов, и вы на канале, где просто и понятно говорим об автомобилях. Если вы хотите лучше понимать свое авто, знать, как избежать поломок и сэкономить на обслуживании, вы попали по адресу. Обязательно ставьте лайк этому видео, подписывайтесь на канал и досматривайте до конца. Впереди много полезного. Подписывайтесь на наш телеграм-канал, там я даю намного больше полезной и интересной информации. Привет, друзья! В этом видео я расскажу вам о том, что может свистеть под капотом вашего автомобиля и как с этим справиться. Многие водители сталкиваются с этой проблемой, но не всегда знают, что именно вызывает этот звук. Я поделюсь с вами основными причинами свиста и дам советы по их устранению. Если вы хотите узнать, как сохранить свой автомобиль в хорошем состоянии и избежать лишних затрат, оставайтесь с нами. Возможные причины свиста под капотом машины, методы диагностики и исправления ситуации. Видео про свист под капотом. Есть одна особенность при запуске двигателя автомобиля, которая может кому-то показаться пустяком, хотя на самом деле способна обернуться серьезной проблемой. Иногда водитель сталкивается с такой ситуацией. При попытке завести двигатель, пока тот еще не полностью разогрет, слышится свист откуда-то из-под капота. После того, как двигатель прогревается и машина начинает движение, неприятный звук прекращается. Можно, конечно, успокоиться и не переживать по этому поводу, но все будет хорошо до поры до времени. Ведь если сигнал бедствия от механизма уже поступил, значит, пора определить его источник и приступить к устранению неполадки, чтобы не оказаться перед лицом серьезного ДТП в ближайшем будущем. Что может свистеть? Причиной этого звука может быть несколько. Одни из них легко устраняются своими собственными руками, другие потребуют визита на 100 для замены отслуживших свой срок деталей. Причем не всегда сам водитель в состоянии точно определить источник проблемы, иногда это может быть под силу только опытному специалисту. Рассмотрим, по каким причинам вы можете слышать свист, ремень генератора ослаб или поврежден, проблема в ролике натяжителя ремня генератора. Разрушен подшипник генератора, насоса ГУР, помпы или компрессора кондиционера, клапан PCV засорился. Свист издает ремень ГРМ. Чаще всего именно он становится причиной свистящих звуков, доносящихся при движении автомобиля из подкапотного пространства. Что вызывает этот тонкий свист? Все может быть просто и банально. Ремень натянут недостаточно туго, поэтому его ослабление вызывает проскальзывание по шкиву на него. Осел и грязь, образовались пятна смазки либо технических жидкостей, ремень ГРМ стерт из-за долгого срока эксплуатации, возможно, он поврежден, стерся от времени либо надорван, в канавке ремня набились мелкие камешки с дороги. В современных автомобилях чаще всего устанавливают поликлиновый ремень, который заменил несколько ремней, распределяющих крутящие момент от коленчатого вала к нескольким агрегатам. Такой ремень проходит по всем шкивам, обегая их по контуру, причем требуется один натяжитель для его установки. Вся конструкция оказывается более компактной и эффективнее размещается в моторном отсеке. Если ременной привод в порядке, он работает бесшумно и не издает никаких звуков, ни свиста, ни гула или писка. Если звуки есть, имеется повод осмотреть ремень на предмет повреждения. Часто недостаточное натяжение обнаруживается после посещения 100, где мастера проявили недосмотр и не дотянули ремень до нормального рабочего состояния. Как исправить ситуацию? Если ремень стерт, на нем трещины менять без раздумий. Важно приобрести точно подходящий по размеру новый ремень, иначе трата денег будет бессмысленной. Даже небольшое отклонение от нужного размера не позволит установить ремень, если его длина недостаточна. Или натяжение окажется слабым, если длина излишняя. Поменять ремень можно без привлечения работников автомастерской, но перед установкой нужно тщательно изучить инструкцию по его замене в соответствии с маркой автомобиля. Если конструкция с приводным ремнем сложная, то лучше не рисковать, придется обратиться к специалистам. Поскольку если через ленту ремня проходит опора двигателя, то мотор придется вывешивать, а опору демонтировать. Если свист происходит из-за ослабления ремня, то его следует натянуть. Сделать это можно вручную или в автоматическом режиме.
Если натяжитель ручной, то действовать нужно по такой схеме. Ремень натягивается послабее, затем двигатель запускается и включается. Кондиционер, который повышает нагрузку на ремень, при этом последний начнет издавать свист и визг. Начинаем вращать натяжитель, не выключая двигатель до тех пор, пока звуки не исчезнут. Действовать нужно аккуратно, соблюдая технику безопасности. После того, как ремень натянут и свиста больше нет, натяжитель застопорить. Далее проверить уровень натяжения ремня, включив энергопотребляющие системы автомобиля, чтобы нагрузка на него была максимальной. Автоматические натяжители работают без участия умелых ручек водителя и позволяют дать ремню оптимальное натяжение. Если при наличии такой конструкции все же ремень издает свист при работе двигателя, то не остается ничего иного, как заменить ремень. Вместе с самим натяжителем. Существуют некоторые конструктивные особенности автомобилей, у которых ремни вообще не подлежат натяжению, Лада Гранта или Веста, например. Если вдруг ремень начнет проскальзывать, вам нельзя будет его подтянуть, нужно отправляться в сервис и менять ремень на новый. Если ремней несколько. Встречаются автомобили, в которых установлен не один поликлиновый ремень, а сразу несколько. Вы едете, слышите свист и скрип, но какой ремень ослаб, как узнать? В этом случае вы сами можете произвести диагностику, чтобы удостовериться, какой именно из ремней требует повышенного внимания ремень. Генератора, насоса ГУРа или кондиционера. Если вы заглянете под капот, то увидите систему, в которой трудно определить виновника неприятного звука. Есть простой способ сделать это. По очереди немного смачивайте каждый из ремней водой, испытывая затем в работе. Методом исключения можно выявить тот ремень, который свистит, вода делает резину мягче, и звук может исчезнуть, или его тембр смягчится, громкость снизится. Выяснив, который из ремней ослаблен, его следует подтянуть или роликами с натяжителем, или при помощи самого приводного агрегата генератора. Свист исходит от ролика натяжителя. Если идентифицировать неполадки с ремнем ГРМ относительно несложно, то другого виновника художественного свиста из-под капота выявить не так-то просто. Правда, проблемы с роликами возникают гораздо реже, чем с ремнем. Если у вас конструкция с несколькими ремнями, то проверить источник звука проще, все ремни снимаются, и двигатель запускается. Пока автомобиль на холостом ходу работает, нужно быстро провести диагностику, чтобы не повредить генератор и помпу. Когда вы сняли ремень и машина работает, при этом свист пропал, значит, нарушение работы происходит в ролике. Если вы обнаружили разрушенный подшипник, то самым простым решением будет заменить весь ролик, поскольку подшипник — это расходник. В современных автомобилях, которые уже не заменяются. Если функционирует только один ремень ГРМ, то с ним дело обстоит сложнее. Хотя его тоже можно с успехом демонтировать, но определить сломанный ролик не получится. Если у вас есть терпение и решимость все сделать самому, то придется воспользоваться таким инструментом, как стетоскоп, взять медицинские. Прибор, которым слушают легкие и сердце врачи, фонендоскоп, и приделать к нему металлическую трубочку или стержень. Прикладывая стетоскоп подряд ко всем роликам, вы получите возможность на слух определить, который из них издает свист или скрип. Если неработающий ролик выявится, нужно не медлить и срочно его заменить, так как он может в самый неподходящий момент заклинить или полностью разрушиться. Поврежден подшипник одного из агрегатов. Свистеть может и такая деталь, как один из подшипников в шкиве какого-либо агрегата компрессора кондиционера, генератора, насоса ГУР или помпы. Эта неполадка хотя и встречается довольно редко, но зато она имеет более коварный характер. Дело в том, что подшипники не рассчитаны на замену, как это имеет место с ремнями и роликами, у которых есть свой срок службы. Подшипники в шкивах призваны надежно служить вместе со шкивами весь срок их службы, но не всегда они ведут себя должным образом, они иногда ломаются. Это может быть бракованная запчасть, или внутрь попала грязь или влага. Диагностировать повреждение и источник свиста непросто, требуется исследование при помощи стетоскопа. Примерный источник можно выявить, если давать максимальную нагрузку на агрегаты. Если повернуть туда-сюда руль до самого упора,
получит нагрузку насос ГУР. Кондиционер вы можете включить на максимум, нагрузить генератор всеми имеющимися потребителями питания. В этом случае свист от подшипника может изменить тональность, а вы получите представление, где кроется неполадка. При обнаружении проблемы с подшипником шкива последние можно снять и заменить в нем подшипники на новые, но проще приобрести новый шкив. Если диагностирован свист подшипника, не рекомендуется продолжать ездить, махнув рукой на тревожный сигнал, который подает механизм. Если подшипник засвистел, он скоро разрушится, а это грозит такими неприятными моментами, как заблокированный шкив или оборванный ремень. Поэтому стоит поспешить с ремонтом, чтобы избежать более серьезных поломок. Засорен клапан PCV. Клапан PCV регулирует обороты картерных газов и расположен в системе впуска, удаляя выхлопные газы. Если он засорился, то может слышаться свист. Чтобы устранить посторонний звук, клапан необходимо прочистить, можно не спешить менять его на новый. Для этого нужно снять клапан, он находится вблизи корпуса воздушного фильтра. Металлический клапан чистится любыми химическими средствами, можно подержать его в солярке. Пластиковый клапан чистят более мягкими средствами. После очистки установить клапан на его место. Почему еще может свистеть под капотом? Звук может появиться по причине излишней влажности. Если влага попадает на ремень генератора, то он разбухает и начинает плохо проворачиваться, фрикционные движения становятся менее эффективными, вследствие чего раздается посторонний звук свист. Влага может конденсироваться, если автомобиль долго находится на стоянке в условиях влажного климата. Если завести двигатель, то влага испарится, а свист естественным образом исчезнет. На ремень может попасть не влага, а одна из технологических жидкостей, это тоже может вызвать ухудшение работы ремня. Появившиеся пятна моторного масла, тормозной жидкости или антифриза, если количество их значительное, мешают ремню проворачиваться нормальным образом, и будут появляться посторонние звуки. Если жидкости будут удалены с поверхности, то не будет звуков. В этом случае очень важно еще и определить причину, по которой масло или тормозная жидкость попали на ремень. Возможно, вы обнаружите серьезную проблему, и понадобится ремонт. Еще одна причина свиста — слишком густая смазка подшипника генератора, которая не позволяет шкиву свободно проворачиваться. Это случается, если смазка со временем затвердевает, а сама проблема со свистом чаще всего появится во время запуска мотора на холодную. Виновата также может быть плохая смазка подшипников. Если слышится свист со стороны роликов и подшипников, то причина может быть в том, что в подшипнике недостаточно смазочного материала. Поверхности подшипника начинают при сильном трении издавать звук, по тону отличающийся от свиста, который издает ремень. Скорее, это будет уже писк или гул. Ремень может издавать свист из-за того, что задубел на морозе. Если автомобиль долгое время простоял на открытой стоянке при минусовой температуре, ремень кондиционера или ремень гидроусилителя. Ремня замерзают и начинают при движении проскальзывать. При этом появляются свистящие звуки, которые исчезнут, как только машина заведется и прогреется. В мороз может загустеть смазка подшипника вала в генераторе, тоже вызывая проскальзывание и свист. Точно так же при прогреве смазка разогревается, а свист прекращается. Шумит также растрескавшийся ремень, на котором образовались трещинки и бороздки, что снижает его эластичность и порождает звуки в виде свиста из-за неплотного прилегания к шкиву и проскальзывания. Есть возможность немного исправить ситуацию, не прибегая к замене или физическому натяжению ремня. Существуют специальные размягчители резинового ремня, а присутствие канифоли увеличивает интенсивность трения. Правда, химией можно пользоваться не как средством устранения проблемы с ремнем, а в качестве ее временного решения. Но в ближайшем будущем ремень все же придется заменить. Наряду с этим попавшие в канавки шкивов песок и загрязнения не дают ремню нормально проворачиваться, отсюда и появление свиста. В этом случае ремень снимают и прочищают все углубления металлической щеткой, а затем ремень вновь устанавливают на свое место.
Заключение: каждый владелец автомобиля должен внимательно относиться к сигналам машины, в том числе к тем звукам, которые слышатся при включении мотора, стукам, гулу или свисту. По возможности надо поскорее определить причину странных звуков, а если самостоятельно это сделать нельзя, то поспешить в сервис, где диагностируют неполадки профессиональные механики. В любом случае затягивать с решением проблем не стоит, ведь все может вылиться в более крупные неприятности и дорогой ремонт. Видео про свист под капотом. В заключение, свист под капотом автомобиля может быть вызван различными причинами, от изношенных ремней до проблем с подшипниками. Важно не игнорировать этот звук, так как он может сигнализировать о серьезных неисправностях. Регулярная диагностика и своевременное обслуживание помогут избежать дорогостоящего ремонта в будущем. Если вы столкнулись с подобной проблемой, не стесняйтесь обратиться к специалистам, чтобы обеспечить безопасность и надежность вашего автомобиля. Заботьтесь о своем транспорте, и он прослужит вам долго.